Рада гостям. Ой, дуже рада. В этот зимний день, в этой красивой семье, среди этих прекрасных гостей, встречаем женщину, мамочку, бабушку, которая сегодня празднует свой день рождения. Тамара Григорьевна, разрешите поздравить вас. Желаем вам много-много-много здоровья, счастья, благополучия. Спасибо. Что вас всегда окружали честные, добрые люди, ну и верные друзья. И что ваши близкие всегда были рядом. Мы предоставляем услуги, сюрпризы для вас. Спасибо. Как вы думаете, от кого поздравления? Питер! Сейчас узнаем! Саша, Вера, Владик. Алена. Держите этот тортик праздником к столу. Букет для вас. Что-то покрепче дадим мужчине. Ой, спасибо. И, конечно, у нас для вас есть и поздравления. Милая наша, дорогая мамочка, мы поздравляем тебя с днем рождения. Ты главный и необходимый для нас человек. Ты наша поддержка и надежда. Ты для нас вдохновение и верный совет. Желаем тебе, родная, никогда не чувствовать печали и тоски. Спасибо тебе за то, что дала нам жизнь. Что каждого из нас ты наградила заботой и любовью. Ты всегда стремишься понять наши проблемы, переживая и чувствовать. Ты не просто мамочка. Ты наш самый лучший друг. И в этот день мы со всей нашей искренностью хотим пожелать тебе здоровья, терпимости, долголетия и безграничного счастья. Мы сделаем все, чтобы ты всегда улыбалась и гордилась нами. Мы очень любим тебя. Пусть все у тебя будет хорошо. С днем рождения, мама! Дети поздравляют! Бабушке здоровья, внуки все желают. Хоть блестят сединки, нежно в волосах, будь всегда здоровой, не старей в годах. Улыбайся чаще, всем ты нам нужна. Богу благодарна, что ты нам дана. С днем рождения, мама! Мы все поздравляем. Жить до ста на свете мы тебе желаем. С наилучшими пожеланиями. От дочек Татьяны и Веры, сына Александра, невесток Алены и Олеси, зятьев Алексея и Михаила, от внуков Владислава и Анны, Григория, Ярослава, Татьяны, Артема и Андрюши и от правнуков Кирилла и Елизаветы. Поздравляем! Спасибо, спасибо вам большое за ваш труд. Спасибо. Можете и вы им передать несколько слов? Уважаемые, дорогие мои детки, внуки, правнуки, я вас сильно-сильно люблю. Спасибо вам большое за такой подарок. Я в восторге, я не ожидала такого. Мы желаем вам хорошего, красивого дня рождения. Спасибо вам, спасибо.